Пехота вышла с танка или просто стоит танк? В пральщиках много мангалов, будки наваренные хорошие, люди подготавливались. Ну как люди, Коцапью. Есть! Готовности есть, есть. Есть. на пойдут. Так, это возвращается колонна. Мы уже заметили, орудия у нас уже были все наведены, <кх> пехота уже ждала. Всіх вітаю, батальйон К-2. Зараз місяць квітень. По всій лінії фронту нашої країни йдуть запекліші бої. Про деякі ділянки це все відомо, засоби в медіа. А з деяких причин є найменш найгарячіші ділянки, де також відбуваються запекліші бої, але про які невідомо. Зараз, до вашого огляду, хочемо предоставити декілька відео, де противник. В механізованих колонах намагається прорвати нашу смугу відповідальності. Перші бої в нашому підрозділі почались 8 квітня, щоб було розуміння, це не минулої, не, вже не річної данини, а саме свіже, що в нас було. Бої, на жаль, на сьогоднішній день продовжуються, ворог постійно атакує, але вже прийшов час, що можна викласти деякі відеоматеріали для загального огляду. Дуже дякую за увагу. Слава Україні! Наближаємо перемогу разом! Бажаю здоров'я, ми батальйон К2. Сьогодні у відео ви побачите початок великого штурму противника, який триває досі. Також продемонструємо кадри з управління боєм. Зараз ми спостерігаємо движення механізованої колони противника. ще 6 зброї та два танки т 72 Один т 72 один т 80 наскільки я пам'ятаю, і 4 МТОБ. Ну, ще був пропущений момент. Где-то за, где за 3-5 за минут до этого выехало два танка с завода и пошло в сторону Лисичанска. Это был такой неплохой отвлекающий у них момент. Потому что сразу все начали поднимать FPV на те два танка. А когда уже дрон повернули на центральную НПЗ, на завод, то заметили, что пошла колонна. До этого, до того, как она вышла, у нас где-то неделю, дней 10 очень плотно. Поэтому укреп у нас арта сравнивала за мной, я бы сказал. Ну хорошо, пацаны все выдержали, все там, все четко. Тут уже включилась наша артиллерия, 152 калибр, 122. -й. Все по команде отрабатывали. Есть уже одно хорошее было попадание рядом с МТЛБ, это попала рапира. один танк с тралом, который должен был сделать, ну, грубо говоря, снять минные поля и дать пехоте на четырех мотолыгах зайти к нам в окопы. Поэтому была задача не остановить только танки, а работать в основном по МТЛБ, потому что танки танками не подъедут, там, будут стрелять. Страшно, конечно, но пехота в блиндаже может спастись. А вот когда высаживаются с мотолых пехота, это уже херово. В окопах бои Такое неприятное. Поэтому большая задача была остановить именно мотолы. А танки была задача остановить это противотанковыми средствами, Джавелином, стугной. И была надежда, что где-то 2-3 минных шлаба нас сработает, и танк подорвется первый страл. Здесь видим, что мотолыги застопорились. Одна уже повреждена здесь была, гусянка у нее слетела, и все, видите остальные три. Походу ну, очканули ехать дальше. Я бы сказал, пехота высадилась. Начался хаос. А танки, не знаю, может была задача танкам продолжать движение, либо начались проблемы со связями. Они знали просто маршруты, двигались, двигались дальше. Здесь хорошо выделен момент попадания, это FPV попала по второй мотолыге, которая как раз выгружала пехоту. Третья-четвертая уже начинает откатываться, начинают сваливать отсюда. Мы заметили вторую колонну, так же самое, 6 единиц брони. Оно, Получается, был удар как бы с трех направлений. Один — это два танка отвлекающие, одна колонна с правой стороны укрепа. Ну, если смотреть от нас, с правой стороны укрепа хотела зайти а вторая колонна должна была зайти с левой части укрепления. Здесь вы видите, был подрыв. Я думаю, что это Сработал минный шлабам, но трал выдержал. И танки все-таки продолжили свое движение. Вот этот задум, что пойти через поле, как бы мы с комбатом, со штабом часто обсуждали, что, что может быть такая вероятность пойти через поле. Вроде это кажется глупым, выйти в открытую местность, там, где со всех сторон тебя будет видно, тебя ничего не прикрывает, ни деревья, ни посадки для стугна, для джавелина, для фпи, как бы прям тир, я бы сказал, там, сащитит. Но это умно было, это неожиданно было. Здесь хорошо видно, что в тральщиках много мангалов, будки наваренные хорошие. Люди подготавливались. Ну как люди? Коцапье бы подготавливалось, чтобы от FPV. Попадание было, но не остановило для наших уже окопов остается метров 500. Та вроде хорошо работает, но всегда нам не хватало какой-то доли секунды, чтобы 2-3 секунды, чтобы четко завести. Тральчик идет уверенно, хорошо. Но тут пехота хорошо нас не дрогнула. Очень сильная пехота. Тут шуротный, старался очень. танки открывают огонь, это так беспорядочная стрельба. Здесь мы наблюдаем наше КСП. Так, БТВ, что мы видим? Что мы видим? Пехота вышла с танка или просто стоит танк? Очень сильно обрадовалось, что все-таки пехоты не было. второй мне, посмотрите на второй, на нем есть пехота. Открыл огонь Все, по нашему. Рота сделала работу, остановила металлиги. И это дало нам время потом подготовиться немного лучше. Тоже с травом, сука. Плюс. Так, Банзай, Банзай, ебашим танки, они без пехоты, ебаните мне танки. Пехота, походу, не доехала. Здесь, я думаю, что танкисты просто поняли, что пехота с ними не пошла, и не было смысла стоять там, отстреливать блин Так, хай стоит на всех установках. Так, всем вернуться на белую будку. Ахмед Д30 на белую будку. Пехоты нет, им Лэм. некого высаживать. Лэм, через 5 секунд пострела бы. И по дороге по твой куда идти. Да. Банзай, один танк хочет вернуться на дорогу от укрепа. Ебите мне его. Воду, воду. Сейчас здесь один парень набрался смелости и с близкой дистанции запустил ПТУРу. Это было очень сильно. Я командир роты его наградил орденом, и танк остановился. Плюс потом сразу было в него попадание с артиллерии. И все, один танк был подбит. Все, держим танк. Теперь картинка. Хорошо. Майдите, майдите. Это кто? Там же! Поддержим! же один вагой, ты, подым же один вагонь! Здесь немного распределили каждый на каждого свой участок. Там я взял с начальником разведки на себя левую, левую сторону укрепа. Другие замы взяли на себя правую часть укрепа. Должен был их вестись постоянный контроль. Мы не упустили где-то какой-то момент Так, ждем, ждем Нам остался один, мужики, один На укреп никто не высадился По ТАПу две мины по разрыву Еще раз Все, плюс Ахмед и Т-30 по белой будке Две штуки, огонь И, и переводимся срочно, блядь Да, он не может там переехать, блядь. Он Санычу на укрепку ярит. Дяжка посмел-то! Не там, да. Саныч, смотри, хотят на гору к тебе, наверное, выехать, блядь! Переместись! На... Так, стоп, танк не туда куда-то едет, непонятно. Пелагея, Пелагея. Все, отпускаем тот танк, он нам не нужен. Теперь разбираемся с верхней каменкой. Саныч, на ты таки пидор. Саныч, там, там же ж хуй тебе проехать, там же ж подрыв, подорванные мосты, он не должен туда проехать. Сюда Белаге, танк, который идет на верхней каменку, надо его въебать. Смотрите за депо, чтобы, блядь, колонна еще раз не пошла с пехотой сюда. А ну, а ну, презумируй мне там, где взорванная техника, там никто не стоит еще, колонна. Нет, там осталась какая-то рухля. Все, смотришь мне... Так, э, здесь пошла вторая колонна. Это направление с... села Верхнекаменское. Я думаю, у них... Не хочу говорить, какие у них были мысли, как мы думаем, но, скорее всего, они ошиблись немного дорогой и пошли не по тому направлению. И это сыграло нам на руку, потому что мы заранее там подорвали подорвали переезд проезд мы, мы знали что там точно не проедешь, там и болото и переезд подорванный поэтому мы были удивлены что он туда едет Я думаю по комментариям в штабе вы слышите что как бы мы контролим этот этот участок он, не должен, тут проехать, он да. не должен он сука должен свалиться в воду здесь на нет плюс ждать он хочет отбежать ага. через болото. А, да, давай, а Белагея, а, Белагея. А Стоят танки, они не, не знают, хватит, куда там. ехать. Мне надо, Найди чтобы ты, дикого. пожалуйста, их размотала. пойду плюс, спасибо, держим походу, на тех все? же установках. Держим, никто пока не мастеруется. Феникс, дай зума, куда едет танк? Не пойму, куда едет. Он там не может нигде проехать, там везде болото, блядь. Эта колона ебуча, блядь. Кто Он утонул? Скоро. У меня лагает картина. Он утонул или нет? <говорить> Все, пилоге. Все, так, да, пилоге, ты занимайся, готовь борт. Рашен, вот цветы колонна возле разбитой техники, шоу, ебана. Здесь выделено две мотолыги, это, которые одну подбили рапирой, одну остановили пивишкой что застрял, не надо! Джавелин на Есть! Так, все. Хорошо. Готовим, Максим, разбираемся теперь с верхней Да это картину, пацаны. Сейчас. Вот это. Все, теперь разматываем верхней Этот пидор уже не уедет. Ну хорошо, мы даже на него не тратили ни джавелин, ни стугну, ни птуры, ни одноразки нам было на руку то, что он туда едет, он бы еще больше заблокировал нам дорогу. Не нам, а противнику. Не в воду, не трогаем, разматываем только движущихся. Да. Все. Стреляй, стреляет, стреляет, блядь. Бля. Там столом вверх куда-то хуярит. Бонзай, Бонзай, один Раз уходит через слепо, один уходит через слепо. 73, 73, одного гонят, одного гонят. Да? День же, да? цапский день, день, блядь. Я теперь сука, ем. Сами. Побежать в вашу сторону. Чтоб, чтоб пацаны их, сука, перевалили. Давай, давай, согласен. Покажите мне, Феникс. Летим, сука, на верхнюю каменку и показывай мне, где кто остался, блядь. Скажи остаток, скажи остаток. Так, Феникс, давай каждую ул, улочку, каждый дом просматриваем, что у нас здесь осталось в целях? Попадание было, видно было, что и масло начало бежать, но все-таки танк не остановился. Так, рапиру наводи там, где таблет разбитая техника, возле саперов. Это... Все, готовность. Сейчас будем добивать. Добивать остальных. 118 -й. а ну подсвети заправку, там где, там где вы подбили первый танк, заправку подсвети. А это не он горит там? Все, а вот это твой танк, добей мне этот танк. Он целый, его надо добивать, экипаж только убежал. Все, здесь экипаж уже высадился, мы, конечно, упустили этот момент дроном, но потом мы их нашли, там пацаны с ними разобрались. Они дорогу долбоебы попутали. В следующий раз не попутают. Пехота молодцы вообще не дрогнули. Это, конечно, очень сильно порадовало, потому что, как бы когда на тебя идут колонны, у всех... Может дать слабина в один прекрасный момент. Готовности а на укреп пойдут. За так, беды. это возвращается колонна. <music> так, еще идет колонна с НПЗ опять. 4, 5. 5, 5, <с> 5 единиц. повітря. Все, вони ось, я дивлюсь, повертаю. Дело в том, что мы уже хотя бы были готовы. Потому мы уже заметили, орудия у нас уже были все наведены. Пехота уже ждала. Ще три. Еще три единицы идут сверху контроль. 4-4. Так. Ахмед! Цель депо. 152 на депо. Гера, помоги тоже депо. Здесь мы уже видим, что танчик горит. Это так мы. Для надежности надо было все-таки добить, потому что экипаж был рядом. Мы видели, что они хотят его потушить. Огонь! Огонь! Где? Стоп, навел куда? Сюда на мы сюда наведены. Ахмед, сколько до готовности? Д30, Любомир, готова под депо? Ускоряемся, ускоряемся. Плюс. А где вторая Д-30? Переводи срочно ее на саперы. Что пела? Пела. Феникс, дай куда мне едет. Ахмед, одну огонь. Огонь. Пробили. Возь танк! — Танк есть! Танк держать по этим! — Ахмед, смотри! — Здесь пошло два танка и четыре «Мотолыги». Четыре «Мотолыги» или, или одна беха? и одна беха. не помню точно. Шесть или семь единиц было. — Влево, влево, влево чай. Влево, Трапируй еще одну огонь! А там стрелял. Так, плюс! Они боятся объезжать разрушенную технику. Так, подводи танк разрушенную. Они боятся, может что там попадают да. Рапиру, а ну, стоп, пока никто не стреляет, рапира одну огонь дай. Так же самое здесь наша была задача, только остановить мотолы, только пехоту. Не дать Все. пехоте дойти до нас. Один, да. а, Плюс, а, это... а ну пока всем стоп стрельба! Хочу бояться обижать разрушенную технику, потому что часто мы ночью тяжелыми бортами нашими беспилотными минированием отложили. Не буду говорить, что, что именно, но мы старались везде все их маршруты, движения максимально перекрывать. Хотя знали, что саперы постоянно лазят. Я думаю, колонна дала заднюю. Здесь не было, не было их командирами, команда вернуться. Я думаю, ну, не было такой команды им отступать, возвращаться к колонне. Я думаю, здесь просто сработал страх. Так, потому что было пехота? много арты, Саныч, было где много пули, дыма. И просто экипажи трухали. Саныч, скажи, где пехота, где? пулеметы достать. Они их должны видеть, как они по балке идут. Так, левее небо, левее поверни, ближе к разрыву. Они, может, вдоль бугра идут. Да, вот тут ищешь их. И подлетай ближе к укрепу, ближе к укрепу. Дерешта. Четыре. Четыре. Да, уезжаю, уезжаю. Все. все, уезжает вся колонна. Опять. Все, вижу вся колонна. Если в воздухе, даганы, блядь, на центральной дороге и ударит. А Давай. Давай. Хорошо. Попал, <связь> попал. Где попали? В какую единицу попал? Урка! Сейчас будет перегруппировка. Я вам говорю еще раз. Они сейчас соберутся в кучу, полчаса часа, и они опять пойдут. Группа банзаев, пивишников, догоняет МТЛБ. Экипаж они высадили там непонятно, где в посадках. Они потерянные были. Здесь хорошо, пацаны, догнали в жопе. Так, тише, блядь, готовим! ПВТ, по огонь, по железке. Плюс, отлично, блядь, я вас верю, еще одну готовь Пятая рота, пятая рота. Сумму убирай на минимум. Пятая рота. Пятая рота, подлетай к своим позициям передним, блядь, и рассматривай. ПТВ, АГС навести. Вот так, блядь, одна-две штучки, блядь, в раз в пару минут. И пулеметы, не дать этим гонникам поднять голову и бегать здесь, блядь. Плюс, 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 плюс. <связывание> стой, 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 жуки, жуки, дай еще раз зум, дай еще раз. Еще раз привязаться хочу. Эй, зум. Вот тут, ТТР. и вот здесь бочки. Да. Да. Все, плюс. Доска, СТВ, на НПЗ или добивать <связывание> танчик на Так, давай, наверное, пока НПЗ. Танчик, я думаю, мы добьем. Что, пробуй Макс сюда налеги. Стой, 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 поверни меня. Вот слева от тебя взорванная техника, жуки. Вот еще левее от тебя, еще левее. Сейчас жуки лагают, секунду. Мне надо увидеть, сколько там единиц. Потом в этом лагают. хаосе, вот когда стоит две мотолыги, видно, что пехота не знала совсем местности. Они повысаживались здесь в посадках, начали прятаться по, понад... Ну, по кустами всякие ямки ложится. Здесь мы хорошо много набили пехоты. Здесь 120-й 120-й, 122-й калибр нам разобрался с ней. Там погибло, не знаю, но больше 15 человек погибло только с этих двух мотовых. Там горит возле самых. Всё, срочно гранату ему нахуй. А, экипаж ползет, срочно гранату. Саныч, и давай пулеметиками над головой, чтобы никакая Это тварь не ползла. О, вот. вот. подведи их, немножко подводи. Ой, хорошо. Его. Так, ПТВ, подсветите этих двух долбоебов Хатасаныча быстро на замену. А дроны тогда вообще не садились. Карусели, постоянные карусели. Были. Это один танк, который ошибся дорогой, который не поехал за первым, он свалился в балку. Здесь по второму уже начали отрабатывать FPVшками. мы остановили 4 танка. Два из них это сразу мы спалили. Один, один fpv 2 второй это туром и танком мы спалили. Два застряла и два застряла мы их добили потом в течение часа. Плюс 4 сгоревших было мотолы. Это все в основном рапира, 122-152 калибр и FPV. По противнику, не помню, у нас Точно наш подсчет в тот день, ну около взвода э, было только двухсотых. Где-то 25-28 человек было двухсотых и человек до 20-300. <coughs> противник понес тогда в тот день, наверное, пол он положил. Но это ж только начало еще было. Вас батальонка 2. Починали мы наш боевой шлях уже близко 10 лет. Починали ми з невеличкого підрозділу до 10 військовослужбовців. Зараз наш особовий склад під моїм керівництвом налічує близько 1000 військовослужбовців. Ми хочемо оголосити безпрецедентний мегазбір для нашого підрозділу. Це 10 мільйонів гривень. В описі до відео буде описано, на що ми збираємо ці кошти. Це, скажу так, наближить нашу перемогу та допоможе зберегти. особовий склад, який знаходиться під моїм керівництвом. Долучайтесь, допомагайте, наближаємо перемогу разом. Слава Україні! Разом до перемоги!